Данный автомобиль Toyota Wish 2011 года. На данный автомобиль мы устанавливаем охранный комплекс Pandect 1800 версия Lite. Данный охранный комплекс является одним из самых простых в линейке. Человеку не нужны дополнительные функции по отслеживанию на карте, управления с телефона. Ему достаточно просто стандартной сигнализации для открытия автомобиля. В данном случае этот охранный комплекс удовлетворяет всем его потребностям. Данный автомобиль только пришел из Японии. Ну и самое главное, что нужно сделать, это установить охранный комплекс. Следующим этапом человек, скорее всего, поедет на регистрацию автомобиля.